Эй, а у нас когда будет, алло? Тут все перекрыто. Но зато гляньте, какая там красота. Сейчас сниму вам, как проходит мой ежедневный поход на море. Елена, ключи! Ну все. Выход начинается отсюда. Да. И продолжается. Ой, уже все уезжают. Здорово. Без нас. Здорово. Наш путь. Тут продолжается наше путешествие. Ну, с пальмы. О, массаж тайский. Ну, это мне надо. Это мне надо. Так, ну что? У нас сейчас уже будет заплыв. Ой. Здравствуйте. Я искупалась. Все. Ну что, ребятки, все. Мы уже искупались. Солнце очень ярко. Смотрите, какая красота. Я не знаю, что это такое, но очень круто. Вон там море, кто-то там плывет на катамаранах. Тут все вот. Природа везде, красота. Кто-то ест. Няма-няма. Ой, пока, друг. Друг, вон он летит, я вижу его. Пока. Что тут у нас? Вау, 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 вау. Скоро, кстати, мы пойдем туда. А там будет надвесной мостик, короче. Или как там, подвесной, не знаю. Короче, прямо над рекой. Тонкий мост. Ой. Вот. Смотрите, вкус. Саша! Иди сюда. Ух ты ж. Значит, с вами следующее путешествие до океанариума. Смотрите, я нашла Мурину. Ой. Акула. Вау, он нырнул, он поплыл, спасибо. Путь домой. Тут такая красота. Смотрите, такой цвет, на выбор вообще. Вот такой вот. Ой, все, домой. Ой, смотрите, еще такой цвет есть. Ух ты ж. Жесть. У нас здесь снегопад какой-то. Ой, мы у брата свалили. Саш, ты все, номер? Да. Просто чудо. Ну, надо все какое-то. Ой, туалет, вау. О, вот это да. Это мы идем туда. А, развалится, да? Ну, ничего страшного. Ой, ребят, сейчас все шатается. Так, ладно, все разваливается, но не проблема. Мы с вами идем по этому мосту все-таки. Я же сказала, что мы по нему пойдем. Смотрите, я иду. Ребят, только тут прям вот, ну, маленькие прям шатания какие-то, небольшие, прям, смотрите. Хоп-хоп. Кажется, это твой размерчик, смотри. Да? Похоже. Ага. Ну, давай, снимай, брат, надевай. Только почему-то одна тапка. Вторая где? Алло, ребят. А, пусто. Ну все, без тапка осталось. Ребят, здесь прям немножко штормит, прям. Всем привет. А мы идем гулять. Мы, походу, заблудились где-то. Ну ладно. Смотрите, какой здесь светлячок. Я в какое-то загадочное место попала, вообще непонятное. Какие тут тропинки, что-то тут вот. Какая-то тут непонятная дорога. Мы опять куда-то забрели.
Теперь мы уже вверх идем куда-то. Ой, как так атмосферненько. Ух ты ж, ух ты ж. А я тут сейчас буду красить губки помадой новой своей. Ой. Ну что, уваливается, что ли? Алло. Помада уваливается. Нормально? Полиция. Это не за мной, надеюсь, да? А, вот она. Какая-то неон-тату для клёвых девчонок. Это я. Это моя машина. Ну, все, пока. Пока. Тут атмосферненько. Вообще. Мы снова идем в какое-то непонятное место. Ой, боже мой, кто сидит, что ли, да? Ну, не. Это не я, ребят. Вон колесо обозрения. А, вот, светится. Скоро мы к нему тоже пойдем, кстати. Я, конечно, надеюсь, просто что мы пойдем. Как здесь видно домики всякие. Все светится, все горит. Без меня все будет так же, как со мной. When you go away, I still see you. Тише, меня зовут есть, я не голоден, но никого не волнует, я не достаю до пола ногами. Или пол до моих ног не достает. Те, кого я считал врагами, просто делают мед, просто делают мед. Это я, только дети трясут головами. Не узнали меня, говорят, что не смогут помочь. Я стал сильнее, и теперь я не лягу к маме. Но чудовища не пришли, я прождал. Нет, я походу иду на то самое колесо обозрения, самое большое в России. Ближе и ближе. Я сейчас там где-то буду. Офигеть, я просто в шоке. Ой, а мы только что вон там были, блин, здесь такие маленькие. Какое огромное море. Как круто. Мы где-то, я не знаю, где мы живем. А, вот, смотрите, так. А, ну, смотрите, все видно. Оп. И тут тоже. О, как круто. Я на самой высоте. Я еще дверь открою. Вот это круто, а? Сейчас прям сюда вот так. Оп. И прям басик. Блин, а где можно? Ой, смотрите, так, вот мы идем туда. А, на что? Вон, наверное, вон, оказывается, да. А, ну, короче, там, да? Офигеть, смотрите, там поезд. Ух ты. Вот на таком мне надо было кататься, наверное, да? Я плачу, потому что было так круто. Теперь наконец. Всем привет. Смотрите, я пошла нырять. Ну, почти нырять. Вот это ничего не видно. Вот так видно, смотрите. Офигеть, так круто в воде тут стоять. Фонтан! Все, ребят, мы, наверное, последний раз идем по этому переходу. Сижу, наблюдаю за волнами. Как здорово. Дождик пошел. Ой, молния. Раз, два, три. Так, меня давит. Ребят, ну про спорт я не забываю.
Питер последний раз точно видим на море. В этом году. Смотрите, вот тут теперь настоящий шторм. Ну, мне кажется, пора плавать, наверное, да? Да. Смотрите, все затопило. Нижний Новгород, Киров. На третий путь. Правда, потерялись. Я ухожу вообще с вокзала куда-то, не знаю, по какой-то тропинке. Я там кажется, забредили куда-то. Всем привет, вы на нашем канале. Сегодня мы уезжаем. Как больше ходить? Тут приоденусь. Малышка моя. Лучше. На утро развлечься, а я также катаю PlayStation. Ставлю на стол все свои чувства, но так хочу с тобой проснуться. Мне хоть слово сказать, чтобы ты на меня вернулась. Говорите, из фансона. Всем привет, это первый день моря. Сегодня мы купили такую фигню и идем. Мы идем гулять. Страшно. Сегодня папка там где-то дошел. О, вон он слезает. А я вот тут застряла. У меня тут все скользит. И поэтому я стою тут. Ой, это не он. Да давай уже катись. Наконец-то я дождалась своего принца, а принц почему-то меня не несет на руках, и мне приходится ехать вот так вот. Вот поехала пока. Катя, черный Кадиллак. В нем играет платинам. Я в нем не с тобой. Мы идем домой. Время 10:30 ночи. Это мои друзья. Что? Ой. Всем привет. Время почти 6 утра. Мы идем на целый день. Круто как бы провести время. Мы поехали.
Маша. По просторам, и, конечно, запевать уже хором, Пойка с нами, перепелочка, растущая иголка, будет елочка. Два словечка, два дощечка, словечко, два словечка, будет песенка, вместе весело шагать по просторам. Раз, два, три, и в кювет. Тихо лужи покрывает лед. Помнишь? Всем привет! Мы сейчас ходили снимать видео, типа, крутое. 4 утра, на 4:30. Ничего у нас не получилось, мы идем домой. Я злая. И слышать хочу, и без в сознании. Я ловлю себя на мысли, ты да, вызываешь зависимость, что же так? Я рад так, радуюсь сильно, а ты сильно красивая. Мы идем. У меня, конечно, криво. Мне пофиг. Позови меня с собой. Я клянусь сквозь злые ночи. Ashley! Look at me! Папа проиграл. Где в другом месте? На лбу? Звезду? На плече. Там вообще не больно. Я не хочу работать. Ла-ла-ла-ла-ла. Ты что, подружку скидываешь? Ну да. Клянусь, если мне не сделать эту татуировку, я себе напишу «Я лох» на лбу. И буду ходить до 1 сентября так. Везде. Мы отдыхаем. У вас как дела? Холодный ветер с дождем усилился 100-кратно. Пойдем. Всем привет, вы на моем канале. Сейчас идем гулять на море в последний раз в этом году. Малышка, ты беременная, да? Блин, я забыла взять, знаешь, Ай, ты маленький. Ай, ты маленький. Знала, что ли, а? Вы знали, что ли? это? Пойдем, пойдем. Тихо, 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 тихо. Пойдем на руки, моё.